Привет, ребята! Мы находимся в самом сердце города Кулаба, Республики Таджикистан. Это самый центр города Кулаба. Вы когда-нибудь были в Кулабе? Нет. Поэтому давайте сделаем обзор вместе. Проезжал по этому городу я несколько раз, но так, чтобы сделать детальный обзор, никогда у меня не было таких возможностей. Это моя самая первая возможность. Сразу на моем фоне вы видите гостиницу Хатлон, где я останавливался. Там хорошие номера, комфортно, есть горячая, холодная вода. Значит, смотрите, я останавливался на 3-м этаже. Цены приемлемые, 200 сомони за номер. Как я говорил, есть холодная, горячая вода. Вот это вот место считается самым сердцем города. Сейчас, ребята, находимся напротив главного рынка города Кулаб. Сейчас зайдем и посмотрим, что там есть, какие цены. И в других городах, как мы заметили, да, в Кулабе тоже в самом сердце города многолюдно, но тем не менее, смотрите, вон там вот Мехмохона и Хатлон, гостиница Хатлон, и сразу напротив есть такой рынок. Этот рынок называется Саховат, как в городе Душанбе. Может, из Душанбе скопировали, может, из Кулаба в Душанбе скопировали и привезли это название, но тем не менее есть такой базар вот с обилием всех вот этих фруктов, сухофруктов. Кило и ангур чансу? 10 самони, цены как в городе Душанбе. Ангур ями куло бошад? Где? Бисер бомада. Ангури кулоба. Вот такие груши. И самое главное, ребята, вот эти фрукты, они здесь растут. Все из Кулаба. Вот. Смотрите. Прекрасно. Шедевр. Вот, к примеру, есть такой продуктовый магазин. Вот такой вот. Чистота, порядок, видите. О, красота. Молодец. Вот так вот. С таким оформлением, так сказать, да? И вот там для женщин, я так понимаю. Там в основном шьют одежду для женщин. Есть все, я так понимаю, сельскохозяйственные продукции в этом базаре. Слева от нас игрушки для детей, да? Так, на всякий случай, если по скидке захочется вам, пожалуйста, город Кулаб, значит, рынок Саховат. Вот, смотрите. Говорят, что рынок достаточно большой, но я, честно говоря, первый раз в этом рынке, поэтому давайте вместе с вами посмотрим на этот рынок. На французском языке зададут вопрос: «Y-a-t-il dans votre maison le chauffage central?» Они имеют в виду, есть ли у вас дома такая печка. Вот, имейте в виду. Если нет, тогда можете приобрести это из Кулаба. Такие сухофрукты. Вау. Вот это одеяло стоит здесь 300 самони, а в Душанбе целых 600. Вот оно, вот имейте в виду. Такой вот магазинчик со сладостями. Вот с таким порядком. Ассаламу алейкум. Мондана бошид. Савдо хуб аст? Ҳама наз аст? Нархош хелан? Нархи Душанбе бошад ёки арзонтар? К примеру, давайте посмотрим. Ино хамаш барой як килограмм. Я не знаю, честно говоря, давно покупал. Вот, я соблюдаю все законы Республики Таджикистан по вот этим традициям Оид Бачибут, Конен Дарбурей, Танзими, Ана Ваджаш Нумаросимхо. Поэтому стал реже покупать сладости, так что я забываю цены. Закон очень полезный. В Таджикистан, ребята, есть такой порядок. Все рынки практически работают до 2 часов. После 2 это так, на любителя. Они могут там продавать, могут закрывать, уходить. Поэтому, если вы заметили, что чуточку мало здесь народу, малолюдно, то это связано с этим. Но сейчас я вам напротив себя хочу кое-что вам показать. Это то, что вы сейчас видите, это называется сузани. Вот, их шьют как бы вот наши
матеря, там женщины из города Куляба. Вот смотрите, какие узоры красивые очень. Нет, джоруб дардастам боин джорубам хона мерубам. Ну как у нас в городе Душанбе Корвонный базар. Бозори Корвон, да? Ребята мне рассказывают, что в городе Кулябе есть базар. Вот этот базар называется Саховат. Есть Дехкомбозор и есть Сомунен или Сомуни. Что-то такое. То есть вот те же названия, что и в городе Душанбе. У нас в Душанбе тоже есть Корвонный базар, базар Саховат, рынок, да, Саховат. Дехкомбозор у нас также есть в городе Душанбе. То же самое есть в Кулябе. Вот эта лепешка вкусно пахнет, ребята. Это фатир или лепешка, я не знаю. Надо уточнить. Сейчас, Иринка, ребята, в основном продают салаты, йогурты, ну и дополнительно сладости с сухофруктами. Да, рынок большой достаточно. Тюбетейки вот эти вот, видите? Таджикистан. Feel the friendship. Так вот, где они их шьют, да? Это, значит, в городе Кулябе. А Токио Кулоб есть? Дарки джо бошад? Ино хамаш унарои дасти аст, да? Модаромо медузан, хоҳаромо медузан. Отлично. Ба ӯй задаш не ку? Ӯй задаш ку? Худа мемонам ура. Слово, я иногда вижу вот наших спортсменов, когда выступают за рубежом, одевают либо тюбетейку Кулоб, либо там, не знаю, Помир, либо Худжан, либо где-то еще. Я, честно говоря, выступаю против вот такого подхода. Это неправильно. У нас одна страна, мы один большой народ. Поэтому всегда дома у себя, в Кулябе, в Худжанде одевайте все, что угодно. Но вот когда за рубежом едете, обязательно одевайте, либо ничего не одевайте, либо одевайте только тюбетейку, где написано Таджикистан. Это очень важно. Честное слово, я не думал, что в Кулябе люди одевают чапан. Я вот просто не знал, честное слово. Вот тут вот продают, значит, есть покупатели, значит, есть жители, которые покупают. Ака амин джомара дар Кулоб мехаран талабот шастас. Дар маракао мефушан ё чихел? Ҳамун расмо ино ҳам инҷа ҳаст, а? Яъни талабот шастас. Вот я, честное слово, не знал, вы видите? Так. Вот это красиво. Не знаю, как называется. Так, еще. Вот это и вот это тоже красиво. Из этих, значит, вот эти. Ага. Так, ну и это тоже ничего, да? Вот. Вот это. И вот и все. Бозорой мой, яки агар душна бошеду пул надошта бошед, биоед якта мазаи ҳар як продукту ҳар як мевара чашед то бегаҳа то обеда. Сер мешед меред хона дигар. Это самое сердце города Куляба, ребята. Здесь многолюдно, конечно. Намного людей больше, чем, к примеру, в городе Худжанде. Сейчас расскажу вам, сколько тут населения, сколько было там, да? Эти детали я вам обязательно раскрою. Население города Куляба, ребята, на сегодняшний день составляет около 110 тысяч, да, населения. Но, смотрите, в 2007 году посчитали, количество населения было примерно чуть больше 93 тысяч. А в 2024 году около 110 тысяч. Что, если сравнить, это говорит о том, что рост населения очень такое, не особо, что ли, удовлетворительно, если данные интернета правильные, да, что население растет не быстрыми темпами.
Может быть, это связано с тем, что люди из этого города также переезжают в другие города, в том числе в Бухтар, в Душанбе, может где-то в Худжан по бизнесу, по торговле, по там другим своим делам. Может быть, но тем не менее рост населения, я думаю, что немножко медленный в городе Кулябе. Вот, тем не менее, мы приближаемся к мемориалу 2700-летия города Куляба. Сейчас вам покажу. Город Куляб старый город, ребята. 4-й город по населению, по площади в республике Таджикистан. Очень известный город. Город Куляб. Достаточно большой. А население агломерации Куляба, это вот районы вокруг, да, села, которые находятся вокруг города, вместе с городом составляет больше 220 тысяч населения. Вот сейчас зайдем сюда, местная достопримечательность, и обязательно посмотрим. Памятник, вот эта местная достопримечательность, ребята, была установлена в честь 2700-летия города Куляба. Вот, я думаю, что стоит того, чтобы мы подходили, посмотрели. Каждый раз со своими друзьями и знакомыми из города Бухтара, из города Куляба, когда мы общались, я постоянно спрашивал: а у вас есть река? Вроде отвечали: да, есть река большая, многоводная. Вот, в городе Бухтаре я увидел реку. Теперь уже мне спокойно, что там наш город, значит, не страдает от нехватки воды. Теперь хочу увидеть реку эту в городе Кулябе. Может быть, сегодня не успеем, но завтра обязательно я поищу эту речку, если она есть. Видите, как в городе Душанбе люди здесь по вечерам собираются, проводят время, отдыхают. Это красиво, это красиво. Вау! Прекрасно. Немножко, погодные условия, все такое. Тем не менее, нужно отремонтировать, нужно отреставрировать. Там строится, значит, крепость, ребята. Честное слово, не жители, не я сам не знаю, что за крепость. Однако, я думаю, что так или иначе связано с историей города. Это по-любому, 100%. Но, тем не менее, будет очень хороший объект, сразу видно. И масштаб тоже серьезный. Очень хочется, прям очень хочется, чтобы всю вот эту территорию они обустроили, как, помните, в городе Худжанде, крепость Худжан, Калай Худжан. Вот они сделали прекрасно, прям, значит, перекрыли вот четырехугольник стеной, прям красиво, и внутри все построили. Заходишь туда платно, 30 самони, да, поэтому вот у нас есть видеоролик, вы посмотрите. Итак, вот пирамидка какая-то тут вот, а там, скорее всего, тоже какие-то, может, музей внизу, я не знаю просто. А вот такой вот вид. Так что выходим, и вот такой вот вид. Вау! Шикарно! Здесь вот устанавливают новые остановки, ребята, как в городе Душанбе. Бромадан мумкин? Кафулат метит сифат, да, не? Отлично. Вот, в общем-то, устанавливают такие же остановки, остановочные станции, как в городе Душанбе. Вот. Бригада людей, видите, работает. А тут наш друг красит. Только ему надо будет еще второй раз пройтись. Потому что здесь, видите, не особо. Вот здесь не особо. Ось бот дуем бормете нака. О, 100%. Вот, видите. Улица или проспект, по которому мы идем, называется
проспект Исмаиля Сомоне, в принципе, как и во всех других городах Республики Таджикистан. Вы должны зафиксировать себе такую информацию, ребята, что каждый год примерно в это время из северного Афганистана и юго-восточной части Туркмении приходит буря, много пыли. Вот в это время, да, в связи с вот ветрами вот этими, которые дуют сюда, в сторону Республики Таджикистан. И как раз таки в некоторые районы, и в том числе город Куляб, оказывается прямо на дорогу этой бури. Поэтому пыли здесь бывают. Чуть-чуть нужно, конечно, было приехать после дождя, но и так свежо, и так красиво, да? Вот это вот центральный проспект, по которым сейчас я иду, и справа от нас мы видим все вот эти магазины, только вот Истамбул. Ну, может, привозят оттуда одежду, да, кстати. Вот и с той стороны, смотрите. Красиво. Если мы дальше пойдем, вот так прямо будет администрация города Куляба. Ну, давайте пойдем. Гостиница. Уже другая гостиница. Вот этому дереву сколько примерно лет. Смотрите, какая толщина. Я думаю, может, больше 100 лет точно есть. Смотрите, да? Меня подкорректировали. 400 лет вот этому дереву, ребята. Нужно... Да. Нужно оградить обязательно. Это нужно сохранить. Это история, ребята. История. Давайте зайдем во двор, посмотрим, как там выглядит. Оп, и гол. Вот. Как у нас в детстве. Баклажка играли вместо мяча. Но мяча-то не было, поэтому приходилось играть так вот. Вот такой дворик у этих домов в городе Кулябе. Смотрите, все подметали. Блин, прям недавно чисто. Молодцы. Чистоту соблюдают. Сейчас найдем молодежь и спросим, занимаются ли они спортом. Ходят ли они на тренировки. Много ли или вообще достаточно ли в плане спорта в Кулябе инфраструктур. Скоро вот здесь будут лепешки. Вау, смотрите. Ну, наверное, через полчаса нужно будет возвращаться. Но сейчас только они подогревают тандыр. Напротив мы видим двухэтажный дом. Это вот хрущевки. Они тоже под снос здесь. Его скоро снесут полностью, судя по вот этим вот окнам. Наверное, здесь будет высокоэтажный дом. Население-то растет не только в Кулябе, неважно, да, с какими темпами. Тем не менее, в стране у нас, в республике, растет число населения, поэтому в любом случае нужно рационально использовать земли и размещать людей в высокоэтажные дома. А вот тут у нас Масай Давлати Ташакул Варушти Сохибкури Таджикистан. Это развитие предпринимательства в республике Таджикистан, то есть по той части. Там напротив, скорее всего, администрация города Куляба. Вот эти административные здания находятся в основном здесь вот. То, что вы видите сейчас. Да, вот это вот здание администрации города Куляба, ребята. А здесь, скорее всего, площадь национального флага Республики Таджикистан. Вот. И справа от нас парк Мир Саида Али Хамадони. Это очень выдающаяся личность. Мы о нем подробно обязательно расскажем. Вот это вот новое здание. Жилой комплекс строится, я так понимаю, еще.
И вот эта часть, если строительство завершилось, я не знаю или нет, написано Мехмохона, то есть это гостиница. Вот. Дуст оят гарм дар огуш гир расми хуби тоджиконро гуммакон. Так, вот здесь вот площадь, значит, национального парка. Мы сейчас не видим флаг, триколор наш, ребята, потому что, видимо, как я говорил, после бури, после этих пыли, наверное, очищают и заново будут вешать, может быть, завтра. Вот здесь у нас колледжи инновационный колледж Республики Таджикистан. То есть колледж информационных и инновационно-коммуникационных технологий. Серьезно, серьезно. Портрет нашего уважаемого лидера нации. И вот такая односторонняя улица. Вот. Мы сейчас находимся, ребята, возле одной из главных достопримечательностей города Куляба. Это мавзолей Мир Саида Али Хамадони. То есть Оромгохи Мир Саид Али Хамадони. Находится за нашей спиной. Здесь есть очень большой красивый парк. Мы сейчас зайдем и вместе посмотрим. Вот такой вот парк будет, ребята, и мавзолей. Очень и очень ухоженный. Парк очень чистый, как вы сами видите. Все зелено, красиво, везде цветы. Такой вот уют и порядок. Значит, мы говорили, что это является одной из главных достопримечательностей города Куляба. И его также в Кулябе называют... Вот здесь можно сесть немножко, да? Ну-ка. О, такой прекрасный вид, смотрите. Назорей Бунавшаву Райхон Ганиматаст. Сайдой на Софи. Он также известен в городе Кулябе как Хазрати Амирджон. Вот его так называют. Вот. Вот этому чинару, вот этому дереву, как вы сами видите, 400 лет. This plantain. Это дерево имеет 400-летнюю историю. Вот такое вот дерево в городе Кулябе. Вчера еще меня предупредили, что есть дерево еще и постарше 400 лет. Так что это имейте в виду. Здесь вот, видите, вход и с двух сторон беседочки. Очень красиво оформлено. Комфортно, скажем так, удобно, да? Вот. И сам мавзолей находится вот здесь вот. Вот, смотрите. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вот здесь вот мавзолей, ребята, Хикмати Мир Саид Али Хамадони. Вот. Вот так вот, ребята. А вот это вот могила Мир Саида Али Хамадони. Вот здесь вот. Мне сказали, что похоронен здесь не только он, в этом мавзолее. По-моему, его родственники, внуки также вот здесь. Ну, давайте почитаем. Саид Али Хамадони, ребята, это выдающаяся личность. Он известен в Таджикистане больше как поэт и мыслитель, философ. Вот. Дело в том, что он в 1314 году родился в городе Хамадан, где сегодня похоронен, кстати, другая выдающаяся личность таджикского народа, таджикско-персидского народа, Шайхур Раис Абу Али ибн Сино или Авиценна. Так вот, он путешествовал, Мир Саид Али Хамадони, по многим странам, в том числе по самому Ирану. Тогда, кстати, Иран назывался Персией, то есть по всей Персии он путешествовал, потом по Афганистану, Ираку,
был, практически путешествовал по полуострову Индостан, был также в Шри-Ланке. И он посещал Кашмир, сегодняшний Сринагар или Шринагар, сегодняшняя Индия, несколько раз. И последний раз, когда возвращался из Кашмира, на пути в Афганистане сегодняшнем, говорят, он умер. И по его наставлению, самому Мир Саид Али Хамадони, его похоронили именно в этом мавзолее в городе Кулябе. Он был очень таким влиятельным знатоком, мыслителем, который оказывал огромное влияние на всей этой Кашмирской долины в плане творчества, поэзии. И Саид, сами знаете, да, титул Саид носят в основном те люди, которые имеют родственные связи с пророком Мухаммедом, саллаллаху алейхи вассалям. Да, мне рассказали, почему Мир Саид Али Хамадони похоронен в городе Кулябе, так его жена, оказывается, из города Куляба, из этого Хуталона, из Хатлона. И поэтому он наставлял, чтобы его похоронили именно в этом городе Кулябе. Как выше говорили, он похоронен здесь со своими родственниками, то есть его могила его сына Саид Мухаммада, потом 6 других родственников его здесь также похоронены, его жена и его дочь также, они все похоронены здесь. И представьте, какое красивое имя у дочери Мир Саида Али Хамадони, Моги Хуросон. И его жену, если правильно мне здесь подсказали, звали Офтоби Тобон. Какие красивые, такие поэтические, чисто таджикско-персидские имена. Моги Хуросон, Офтоби Тобон. Вау! امروز در جمهوری تاجیکستان تقریبا می‌دونیم یک قانون قبول شده است که مثلا نام‌های دو نامه ماه و خراسان، آفتاب و تابان لکه دو نام می‌شود، یعنی معن هستند. و سوال به میان میاد آیا اجازت باشد که مثلا یک نفر در جمهوری تاجیکستان حالا از هر منطقه که نباشد نام فرزند خود را مثلا بگذارد آفتاب تابان، ماه خراسان؟ آیا اجازت باشد یا نه؟ اگر نباشد به فکر من که در همون کتابی که نام‌های صافی تاجیکی هستند این همین نام‌ها را باید وارد کرده شوند، چون نام‌های تازه таджики هستند. В мавзолее, ребята, есть сувенирная лавка, где также продают книги Мир Саида Али Хамадони. Вот эта книга стоит 100 самоне. Я брал, я обязательно почитаю его стихотворения и произведения, которые есть. Это важно. Сразу прям напротив мавзолея, ребята, есть вот такой музей, посвященный Мир Саиду Али Хамадони. Мы сейчас вместе посмотрим. بعضی معلوماتی که از دیگر علما و دانشمندان از خارج که از خاورمیانه میان در همینجا به خاک سپرده میشد، یعنی که جمع آوری اطلاع آورده شده. و یکی از نمایندگان ما سامی ادمیرال نزاده از خرید نوحه شامتوری شاهی و ایسا میرود که شرابات ایموزه در سن خراسانی تعلیم مدرسه شد در سال 1947 در بخارا، یعنی که در مدرسه امریکا مدرسه بزرگی همون سمرقند، یعنی که تحصیل علم بخارا یا سمرقند؟ بخارا. و بعدا همین شخصی میاد در همین در نزد سن جوانیش در زادگاه خودش وقتی که اقامت میکنه همین شخصیت 15 سال زندان میکنن. سبب زندانی کردنش همیه که گفته دامولا جادوگره در اون زمان فقط زمان شوروی بود و در همون حالت این گونه خاص حرفا یعنی که زبرشینا محکم کرده شده و از همین سبب وقتی که همین شخصیت بعض از اعضای جزا در همین شهر کلاب میآید در نزد مقبره یک چند دیگر کار میکنند و یک 3 سال 4 سال دیگر باقیمانی میکنند و بعدا در سن 80 سالگی در سال 1995 وفات میکنند. نمایندگان جماعت دهنه دهه لوبای شهر کلاب عکس‌های اساسی میر سید علی حمدانی در برابر
خبر کردن امیر سید علی حمدانی رنگین یعنی عکس از همون زمان با ما آورده شد که در سال‌ها یک شخص نورانی هم بودن ولی یعنی که عکس برداری یعنی که رنگین کرده شده و شعر عرفانی که امیر سید علی حمدانی از دیگر شاعران نویسنده شده همین شعر یعنی که با تعلق به امیر سید علی حمدانی داره. میتونید این شعر خوندن چی نوشته شده است؟ نه خیلی خواندن نمیتونم برای که اینجا خطهای فارسی به دیگر خیلی نویسنده شده و یکی از اثرهای امیر سید علی حمدانی چون نشر شده از سال 1990 در بعض من از ذخیره العلوم اثری که خیلی امیر سید علی حمدانی در جمهوری اسلامی ایران چاپ شده سال 2014 و ما آورده شده گنبد علوی زادگاه امیر سید علی حمدانی که خاک اولی نیست زادگاهشون در شهر همدان ایران میباشد درست؟ در همین جا به دنیا آمدن؟ بله در همینجا به دنیا آمده است. من تمام اطلاعات ها منبع از همون خدی گنبد علوی آورده شده. ایرانی ها امروز میبیان تشریف میبرن؟ همه دولت ها میان ایران، افغانستان، پاکستان، هندوستان، حتی از استرالیا نمیان. بسیار خوب است. یکی از رساله‌های امیر سید علی حمدانی با زبان عربی داخلی دانشگاه علوم علم‌های داخلی یعنی که در اینستیتوت آورده شده که در سال 1990 عکس برداری کرده شده. یکی از توفیق‌هایی که از خود خارجه کتابی که در برنامه امیر سید علی حمدانی رسانده از خود خارجه به ما توفیق داده شده. یکی از اثرهای واقعی امیر سید علی حمدانی ذخیره العلوم نوشته که در دست یکی از اولادان امیر سید علی حمدانی یعنی نگاه داشته شده است که تا زمان ما در نزد ما یعنی که در همه اصولخانه ذخیره کرده شده است. ذخیره العلوم با زبان اردو در سال 1998 در هندوستان یعنی که به نشر یعنی که به چاپ رسانده شده است و یکی از ذخیره العلوم که دیگر با زبان فارسی تاجیکی در همه شهر خنود. یکی از سفرهای بزرگوار در سالهای زندگانیش که زیاده از 30 سال عمرش در سفر می‌گذرد در سن بزرگسالیش یعنی چی میکنه؟ ازدواج میکنه از خود اصفهان، تبریز، همدان. ازدواج گفتید از کجا ازدواج میکند؟ همسرشون کی بود؟ از همین شهر کلاب ازدواج میکنه. درست. داماد یکی از بزرگترین شخصیت‌های همین شهر کلاب گرفته. یعنی با دختری و اویلادار میشه. کی بود از اون شخصی بزرگی؟ گفتن نشده است. نه در همون زمان خود در زمان همون Именно Михати Сурх Сафаргош оставил. Его путешествие, вот видите, по Сринагару, это сегодняшняя Индия. Но до 1947 года это был один большой полуостров Индостан. Не только Мир Саид Али Хамадани, но многие таджикско-персидские поэты, ребята, ехали постоянно в Индию. Там было более безопасно. Именно ссылаясь на этот факт, выдающийся Бедиль Мирза Абдул-Кодир говорит: Рубахинд, آوردن صاحب دلان از بهر چیست زندگی آینه را محتاج خاکستر کند. برای همون اینم خیلی بله این سفرش طول 30 سال سفر کردن یعنی که حاجی هم بودن با مکه و مدینه و بغداد و همدان و تبریز و اصفهان و اینا تا به کولاب Чину Италию были. Черная полоса, ребята, вот это, вот видите, везде красная, а тут черная полоса. Дело в том, что когда мы же говорили, из Сринагара возвращается, в Афганистане сегодняшнем умирает, и по его наставлению его тело забирают сюда, в город Кулоб, и похоронили его здесь. Вот. Именно иннам фарао Авлодони Мир Саид Али Хамадани هستند. حتی در افریقا ویژه کمایت 69 میشه در میلادی 1848 50 تا زمان شورایی بعد از زمان استقلالیت یعنی اون شکلی که داشت و اخیراً در زمان استقلالیت با اون شکلی که امروز ما میبینیم 7 عصر در بر میگیرد که بعد از وفاتش 700 سال رو تشکیل میگیره. بسیار خوب. بعد از وفاتش تعمیر میشه سال 1990 تعمیر میشه سال 2014. Вот вы на улице мы были, да, ребята, видели, какой вот сейчас вход. Вот отсюда мы шли прямо к мавзолею, а раньше было вот так вот, вот такой вид. Сейчас вот это то, что есть, да. Вот это вот, куда путешествовал, вот это раньше называли Мадраса Мир Саида Али Хамадани, это вот в Сринагаре, Индии. В сегодняшнем Кашмире. А сейчас, говорят, его превратили в мечеть, но, тем не менее, до сих пор существует вот этот архитектурный памятник или архитектурное здание. یعنی قالین رو کی توفیق کرده باشه؟
بلوچستان در سال 2009 با نمایندگی حکومت آمده همینجا را پدرخواهی کردند. سرور کشور ایران هم اومده بودن. یک سال 94 با وزیر افغانی افغانستان که یکی از نمایندگان پرزیدنت دیگری ایران محمود احمدی نژاد ابراهیم رئیسی در سال 2021 اینش در سال 2000 در کانال پرزیدنت که در جمهوری اسلامی ایران انتخاب میشد حتما مردی خلاف سفر یا برمی بیاید. برای که فرزند یگانه همدون به اسلام میرود. مانند خلق‌های سفیران بریتانیای کبیر، فرانسه، خیتای و دیگر دولت‌ها علیه سربازای جمهوری اسلامی پاکستان محمد شریف نواز در سال 2009 سفر می‌کند و خلیجان و شاعر در یکی از شعرهاش می‌فرماید چون جمالش طعنه بر خورشید تابان می‌کند آفتاب از رشک حسنش روی پنهان می‌کند تا پریشان گشت زلفش بر رخی چون آفتاب باد شفقش ابر جانم را پریشان می‌کند تیر عشقش کس کمال ابروان گردد رها عقل را می‌دزدد و قصد دل و جان می‌کند. Оффарин. Дима, ребята, также отметит, что в банкноте номиналом в 10 сомони изображен вот этот выдающийся поэт, мыслитель Мир Саид Али Хамадони. И вот с обратной стороны, если повернете, есть очень и очень красивый стих. Сейчас зачитаю вам. Харкиморо ёд кард, изид маруро ёр буд. Харкиморо хор кард, از عمر برخوردار باد هر که اندر راه ما خاره فکند از دشمنی هر گلی که از باغ نسلش بشکفد بهار باد در دو عالم نیست ما را با کسی گردی غبار هر که ما را رنجه دارد راحتش بسیار باد. چقدر زیبا گفته است واقعا. این ریحان بود است بچه ها، ریحان، این گل نه ریحان، نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است میگن. باغبان زیبا به بیرون چی می روی؟ برگردی خیش گرد که دوران غنیمت است. Я заметил чайхану, ребята, называется Истаравшан. Работает ли? Давайте посмотрим. Так вот, прям выходите из мавзолея Мир Саид Али Хамадони и напротив у вас будет вот такая чайхана. Чайхана Истаравшан. Мы недавно были в Истаравшане, очень красивый город, да? Хорошие, добрые люди, как и в Кулябе. Давайте зайдем, посмотрим. Кушода открыто. Вот такая вот чайхана здесь, ребята. Вау! Кандакури. Оказывается, чайхана работает, ребята. Вот такие вот узоры. Вот в левую сторону пойдем, посмотрим, что там, да? Так, что-то люди идут туда. Людей много здесь. Как называется вот это дерево? Вот, значит, ребята, летом в городе Кулябе намного жарче, даже чем в самом городе Душанбе. Здесь может быть максимум на 5 градусов всегда выше. Именно поэтому фрукты, вот всякие вот эти вот весною и летом спевают первыми здесь. И сразу слева от нас, видите, идет строительный бум. Строят очень много домов. И я так понимаю, что это согласно новому генплану города Куляба. В любом случае происходит. Сносят все вот эти дома, хавлишки, одноэтажные, двухэтажные, до, по-моему, 4-этажных домов. И строят высокоэтажные. Поскольку так или иначе население растет, ребята. Поэтому в любом случае, значит, нужно строить высокоэтажные дома, чтобы рационально использовать земли. Вот видите, много-много-много домов. Там уже отстроили. Здесь строят, здесь будет строиться. Там уже строили. А вот эти дома, они под снос все. Вот. Мы сейчас идем, ребята, в Париж.
Да, не летим, не едем, а идем пешком в Париж. Но прежде чем туда идем, я вам хочу показать вот эту беседочку, смотрите. Аж какая красота, да, с этими узорами. Не просто беседочка, а беседочка с изюминкой, так сказать, да. Вау. Вау. Это все ручное дело, ребята. Это вот резьба на дереве, да? Кандакори это у нас называется. Вот оно, пожалуйста, смотрите. Аж какая красота. Их несколько. Это вот одна беседка. Там еще, видите, то же самое. Сейчас мы идем в Париж. Вау! Здесь так красиво. Какая красота. Кафе de la Pao, Pio, PX. VIP de la PX. Кафе de la P. Смотрите, вот такая кафешка, ребята. Если вам захочется пить кофе или чай в городе Кулябе, вам нужно сюда приходить, в кафе de la P. И вот в такой атмосфере, уютной, дружной, пейте сколько угодно. Вот Париж, пожалуйста. Это Кулябский Париж. Ла Тур Эйфель. Эйфелевая башня в городе Кулябе. Вот как вам? Здесь вот такая пирамида. Там и парк еще. Продолжение парка. Это капля, ребята. Вот символ капля. Как вода, источник жизни. Очень чисто и очень красиво. Там же идут тоже строительные работы. Ну, смотрите. Такая красота, да, кругом. Ночью здесь, конечно, намного интереснее, потому что днем жарко. Но, несмотря на это, людей много. Вечером еще больше будет народу. И все вот эти вот качели, они заработают, ибо детей будет здесь очень много. Вот. Это, оказывается, такой огромный парк. Мы сейчас идем в восточную часть парка. Там где-то заканчивается. Это главный и большой парк города Куляба. Интересно. Вот это дерево, да? Пожалуйста. Allons, enfants de la patrie, le jour de gloire s'est arrivé, contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, aux armes citoyennes, formez vos bataillons, marchons, marchons, marchons. Это педагогический колледж города Куляба. Сейчас мы приближаемся, ребята, потихонечку к государственному университету города Куляба имени Абдуллахи Рудаки. Вот как раз таки памятник основателю таджикско-персидской классической литературы. И вот сам университет на фоне, видите? Очень, оказывается, огромный такой большой университет. Я не знаю, разрешат ли нам войти, но подойдем сейчас ближе и посмотрим. Сколько этажей-то сейчас? 2, 4, 6, 8, почти 10 этажей.
Сколько тут студентов, интересно? То есть, ребята, есть старое здание университета, вот это двухэтажное в советское время. По-моему, в 45 году построили вот этот университет. А вот это вот новое здание, это уже времен независимости, да, Республики Таджикистан. Прям недавно этот корпус, или главный корпус университета, скажем так, построили. И вот такой очень большой и красивый университет. Сюда приезжают учиться не только из города Кулеба, но и из всех прилегающих районов и регионов, ребята. А это главный вход педагогического колледжа. Она вот это Маркази Джавонон, то есть молодежный центр города Кулеба. Вот сразу видно, что старое здание, да? Это вот советское еще. И советская архитектура. Вау. Так, мы потихонечку подходим, ребята, к Гульгаште Сафар Амир Шоев. Это аллея Сафара Амир Шоева. Вот, скорее всего, известная личность в городе Кулебе. Но, тем не менее, вот такая аллея или такой Гульгашт. Вот. Когда идешь из двух сторон, значит, я так понимаю, цветы, да, беседочки эти, всякие центры дилерские. Такая вот аллея, ребята. Ну, метров, наверное, 300-400 есть. Такая вот идет прям так вот до конца. Вот. Такое место. Так, сейчас справа от нас будет дворец культуры города Кулеба. Скорее всего, имени Хунар-Пешейшего истории Рустами Абдурахим. Очень похож на Давлатман Дахолова, да? Я думаю, это Давлатман Холов. Но вот, тем не менее, это вот дворец культуры, ребята. Так, вот этот автовокзал города Кулеба, ребята. Вот здесь в основном пункт отправления во многих, ну, близлежащих регионов и не только. Ну и в город Душанбе, я слышу Курган-Тюбе, то есть Бохтар, тоже в основном таксисты здесь собираются и отсюда отправляются в разные города и точки, локации нашей страны. Так что вот это вот Кулоб, терминале Мусофирбари. В общем-то, вот это вот терминал. И, кстати говоря, это является также автовокзалом. То есть здесь, как вы сами знаете, в городе Кулебе функционируют таджикистанские железные дороги. То есть пункты назначения в основном отсюда в город Душанбе, отсюда в Узбекистан, Казахстан, Россия и многие другие страны. Так что это вот наш местный Кулебский автовокзал в городе Кулебе. Не путайте, ребята, есть автовокзал города Кулеба, он другой, и есть просто вот такой терминал города Кулеба. Это в основном
для такси. Таксисты здесь собираются и забирают свои клиенты, отправляются в разные близлежащие регионы. И не только, едут и вдаль, в Душанбе, на север, может быть, в Худжанд и так далее, тому подобное. И чуть выше у нас есть автовокзал города Куляба. Вот здесь новый парк, ребята. Боги Хуталон. Это вот историческое название парка. Вот таким образом мы видим такой обновленный, более такой свежий парк, но тоже достаточно такой большой. И в 2019 году этот парк был построен. Но и не просто, да, парк. Там есть наши железные дороги. Вот там вот прямо, видите, вот это здание вокзала города Куляба. Мы говорили, да, что есть терминал, есть вокзал, где едут поезда. Так вот, поезда едут вот отсюда. И из города Куляба функционируют поезда в нескольких направлениях, включая город Душанбе до Рейгара, потом на юг, скорее всего, из города Куляба в Душанбе до Рейгара, потом в Узбекистан, в Казахстан, в Россию и многие другие направления. В общем-то, есть также и железные дороги у нас в городе Кулябе. Вот с таким парком, значит, напротив или рядом, скажем так. Вот такой вот парк от 2019 года. Вот. Против нас мы видим 6 героев Республики Таджикистан. Вот, в городе Кулябе. И смотрите, вот это ворота. Оттуда мы едем в сторону Куляба, то есть в нашу сторону, из Васейского района или со стороны города Душанбе. Вот если приедете из города Душанбе, проедете в Васейский район и приедете в город Куляб, вот здесь будут такие ворота, и сразу справа, если приедете из Душанбе, справа от нас, сразу после ворот, будет вот такой парк или такая аллея, скажем так, ухоженная, очень красивая. Называется, скорее всего, Благословение Матери. Значит, Дой Модар. Номинамин Хайкал. Дой Модарас. И памятник был открыт с участием лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона. Вот очень такой памятник со смыслом и очень красивый в городе Кулябе. Обязательно приходите сюда. Это стоит того. Вот, видите? На фоне мы видим достопримечательности, традиции, обычаи и города Куляба, и всего Таджикистана. Вот они ворота, да. И сразу справа, если приедете из города Душанбе, сразу после ворот, 10 шагов, справа будет вот такой памятник, Дой Модар. Вот. Очень красивый памятник. Вот этот поезд едет прямо в город Куляб, ребята. Мы все еще находимся, ребята, в Кулябе, в Кулябском регионе уже, не в самом городе, а чуть-чуть, где-то 5 километров, может 3-5 километров дальше от города. Заинтересовали вот эти вот, вот эта трава или что это, я не знаю, честное слово. Это хлопок или что, не знаю. Но, тем не менее, как-то мне стало интересно посмотреть, что тут растет, да. Может, вы мне подскажете, вот это что, вот. Я, честно говоря, не знаю. Настолько эта трава стала интересной, что я остановлю сейчас эту машину и обязательно спрошу, что тут у нас растет, помимо кукурузы. Ассаламу алейкум.
хуб ҳастен? Саломатиётон хуб аст? Монда набошен. Аз куҷоита омадестен? Дарё поёнда аст? И дарё ин тарафда будан як дарё. Иҷа чизе ҷунбид. Инамин алафа рости гап нафаҳмидам. Чӣ алаф аст ин? Пахта. Ами пахта аст? Ами қадар баланд мешавад? Я пора диди. Ҳа. Я пора бисёр зариш ҳам хелиш. Яъне ки ҳосилиш нағз мешавад. Надора у қайчиам. ҳозир инамира чиндан ё ҳозир набуромадааст? Айша диди чихел касал зай шакарак зага. Ҳа, инами пахтара. Я гайша диди. Хоб. Ҳамеша уна ҳосилиш метохона диди се. Дар танаш нист. Яъне зарар шуд ба их деҳқон. Гуфтам чики ҳаловӣ мешавад. Ман дидум вай қумба амон ғӯзаву чизо доранд. Дорав аки хели ҳар соли ки мегирфт сафедӣ мекард хели ниҳоят баланди пиршде ё. Ҳа, бӯи хеле нозукиём дорад а? Чӣ намекунам. Лекин ҳудуди хело калон аст, беохир аст қариб. 800 метрай. Дарозиш, а? Ва хеле калон будааст. Ҳамин дар замонаи шӯравӣ ҳам ба фикрам ҳамин минтақаи кӯлоб бисёр медод нисбат ба дигар. Нигоҳ кун беохира. Замини кӯлиҷа холияй. Ҳамиё ҳамаш пахта буда ки на гандумш мекунанд. И оба куҷо мебаред? Одамои Хона мебаред, на? нест вода привозот кафида турба ов нест. Яъне аз куҷо скважина чуқуриш чанд қадар аст? Скважина 100 метр. Фаҳмо. Ман бисёр умедворам ки ҳамин пахта ҳосил мекунад неми марда гухи 800 метр аст охи. Доруш бизана. Бози ҳам дору бизана баргиш преза баъд пони мешкуфа. Чанг доша бош. Баъд дер да намеғалтад зимистонда. Не охи намоз. ҳамин вообще пахтара кадом моҳда бояд чинанд? Пахтара нами август сар мекунанд. То кая охирон? Декабра мерава. Декабр бошад. Хай бисёр умедворам ки ҳазор ҳамад акаҷон ташаккур. Ман бисёр гуфтум ин чӣ бошад? Нафаҳмидам. Бисёр умедворам ки инамин деҳқоне ки инаминҷа пахта коридааст бисёр худованда дуо мекунам ки ҳосили бисёр нек бигирад, чунки пахтааш бисёр калон, баланд. Хоб аз рӯи маълумот пахтаи баланд хуб набудааст. Яъне ки мегӯяд ки бо камтар дигар агар дору тияд, ана соҳиби кор мегӯяд баланд мешавад, баргош мерезанд, баъд ҳосили нағз метавад. Не ки ман метарсам ки дар ҳамин заминаи пахта мор мешавад ё на, чунки як хазандае аст ки дӯсташ намедорам. Лекин ба ҳар зал нигоҳ кунед. Кӯ бинем. Рост мегӯяд ҳамин мардак рост гуфт, қариб ки надорад. Ё ки нав ина шукуфта ҳисобот потихонечку толика. Ина нигоҳ кунед да. Нав кам ба фикрам гул кардестааст. Дидед? Лекин наҳолаш баланди баъд пурқувват, аммо чаро ҳосил нест? Намедонам рости гап. Хоб ба ҳар зал худованд кушоиши кор битад ки ин бозорҳои мамлакату масалан бо як буҷаи намин деҳқон хонааш обод шаваду зарар набинад. А там растет кукуруза. Видите, сколько бесконечных полей, ребята, в Кулябе. Вот так вот. И очевидно, что в советское время они собирали много-много урожая, нежели чем, к примеру, в горных местностях. Здесь, конечно, земли более плодородные, наверное, чем в Войнинском районе. Ибо тут равнины, видите? Но Бог создает так, что, вот, смотрите, у нас много воды, тут меньше воды, но больше равнин. То есть вот. Я приехал, ребята, в село Андароб. Дело в том, что есть город Куляб, и вокруг города Куляба находятся, сельские местности, да, несколько сел. И вот это село называется село Андароб. Тут вот видите футбольный стадион, зеленая трава, все красиво. Здесь больше
спокойнее. В Кулябе тоже, кстати, было спокойно. Только вот в центральном проспекте Исмоиля Сомони там немного шумно, потому что и базар, и основные достопримечательности, и много машин. А в целом, чуть дальше от проспекта центрального в городе Кулябе также было очень спокойно, душевно, гармонично. И вот это село, приехали мы где-то в 5 километрах, 3-5 километрах от города Куляба. Называется Андароб. И вот такой вот ландшафт, такая вот здесь природа. И напротив нас, где-то 30 метров, есть одна речка, такая маленькая относительно, да, и там вода. Только вот не знаю, откуда вода течет, то ли скважин, из скважин туда берут воду или откуда-то идет, я не знаю. Однако все-таки проблема всего вот этого региона, на мой взгляд, также является вода. То есть, если вы заметили, и на севере, и на юге проблема воды становится уже в самом Таджикистане, будучи страной, которая производит больше 60% водных ресурсов Центральной Азии, уже вода становится у нас также проблемой, в том числе и в Кулябском регионе. То есть не то, чтобы нет воды, есть вода, но так, чтобы сама текла спокойно и чтобы всем хватало. В таком объеме у нас нет воды. Вот, не знаю, там можно ли из реки Вахш как-то какой-то приток сюда организовать. Или там ниже Куляб чуть выше получается, я не знаю. Но, тем не менее, я думаю, что если завершим строительство, после завершения строительства Рагунской гидроэлектростанции, а там будет намного выше, да, чем Куляб и Дангара, или открыть какой-то тоннель или трубопроводную линию огромную нужно ставить, чтобы и в Дангару, и в Осе, и вот весь вот этот Куляб и Кулябский регион ирригировать вот все земли, без исключения. На это мы должны рассчитывать, и у нас наш план в будущем должен вот этот момент учитывать и включать. А вот здесь вот кукуруза. Я не знаю, какой урожай. Первый, второй или третий. Если вы в курсе, в Таджикистане до нескольких урожаев собирают в год. Бывает, что круглогодично сажают и собирают урожай, ребята. Определенных трав, допустим. Картошку включая и кукурузу. Я вот не знаю, какой это урожай. Но видно, что хорошая кукуруза вот в этом году. Сейчас давайте. Ой. Это Курбокачи Бадурусиш. Фрог. Лягушка. Вот она. Вот где? Вот она. Вот. А где она? Вот она. Вот. Но тем не менее, давайте посмотрим, какой у нас урожай кукурузы в этом году. Ну, что-то слабо. Ну, сейчас посмотрим. Так, я смотрю, у нас 93% горы и 7% только равнины. У меня такое ощущение, что из этих 7 3,5% равнин здесь, в Хатлонской области, и 3,5% в Сагдийской, где вот в основном город Худжанд, туда в Висвару, если вы ехали, если вы там были, тоже такие равнины, бесконечные поля. Вот такое ощущение, что по 3,5% разделены на юг и север. Но, тем не менее, такая вот кукуруза в этом году. Сейчас посмотрим, какой урожай. Не знаю, вот пока вот такой, где-то в декабре, скорее всего, либо в середине ноября будет более-менее готова кукуруза. Но бросать это не будем. Там я вижу ослика. Отдадим ослику. Чурей харадарин. Гарму иджа басти и харчи мехрат. Поюнтар барухи харта. Хай. Пожалуйста. Ма. И бача, ма.
چی نمیخری؟ کوکروزه بچه با مزه؟ مه. خیلی بیاید تا کلوند میارم. من خیلی اینه خریش خو نه هنم خیلی بخور نترس. ما. Все, приятного аппетита. И вот такую речку, как выше говорили, ребят. Ози. Даре, салом алейкум. Натарс. И стадионе футболе? Бегаю да джам мешавам. Ҳозир речка нест? Иҷа куҷо ном дорад? Ждан. Ждан. О, Андароб не? Андароб охи. О, Андаробш бигу. Хай нас, стадиони нас. Иҷа инфраструктури вай ҳаст, варзиши барои машқ кардан. Ҳамаш мерасад. Дарё зимистонда, тобистонда зиёд мешавад бо? Баҳорда пур мешавад, Майлаш, рамадака. Душанбе. Вот. Весной, говорят, больше воды, конечно, объем растет до того, что много, значит, дождей весной, да. Поэтому сейчас вот то, что есть, то, что видите, намного меньше. Меньше, потому что еще и распределяется вдоль прям вот этой реки. С двух сторон вот эта река распределяется, ирригирует земли. Поэтому все, что остается, вот это вот. Дорога, ребята, в село такое асфальтированное, причем асфальт хорошего качества. И с высоты села они выглядят вот так вот. Сейчас вам покажу. С небольшой высоты вот птичьего полета. Вот такой вид. Мы приехали вон оттуда. Если помните, мы там были. Вот. Тут есть магазинчик хороший. Сейчас зайдем и посмотрим. Ассаламу алейкум. Чхешмо. Авана, саламати хуб. Савдо чхель. Сос, авана. Такой магазинчик, ребят. Видите? Фрукты, овощи, другие продукты. Все что угодно. Здесь есть. Нас интересует вода просто. Пить хочется. Фалако, мароба чархо варди. Куло будем мароба балхо варди. Куло будем оби ширин мехурдам. Саргашта маро ба оби талхо варди. Ай. Что ж, ребята, на этом потихонечку наше путешествие по городу Кулябу заканчивается. Желаем вам всего самого хорошего и наилучшего. С любовью из города Куляба. Берегите себя. До свидания.